Ахмед Закаїв, прем'єр-міністр Чеченської Республіки Ічкерія, у нас на зв'язку. Пане Ахмеде, я вас вітаю. Доброго дня, рада вас бачити. Доброго дня. Я дуже рад. Спасибо, що пригласили. Я приветствую всю нашу аудиторію. Спасибі величезне. Я знаю, що ви розумієте українську. Якщо щось, то буду іноді переходити на російську. Але ви мене зрозумієте, бо вже спілкувались, Розуміли ви мене добре. Хорошо, спасибо. Mm -hmm. Но ну, мне в любом случае будет удобнее разъясняться на русском языке. Это наш трофейный язык, рабочий язык, поэтому будем общаться и на украинском и на русском. Я mm впевнена. -hmm. Спасибі величезне, і ось тепер до теми, яка була підписана, тобто угода, декларація про мир між Азербайджаном і Вірменією. І от в Україні вже багато хто говорить, що це серйозний удар по Росії. А як би б ви оцінили ось цю угоду, яка була підписана за посередництва Трампа, Це на самом епохальне собиття. то, что произошло в пятницу, и то, что мы наблюдали, весь мир комментирует, хотя оно, важность этого события пытается затмить так называемые встречи, предстоящие встречи на Аляске Трампа с Путиным. А на самом деле вот то, что произошло в Овальном кабинете в пятницу в Вашингтоне, подписание и декларации, и заявки, и заявления, которые были сделаны, это на самом деле событие, эпохальное событие. Потому что мы наблюдаем, что Россия теряет Кавказ. То есть Кавказ освобождается от российского влияния. И хотя мы сегодня говорим о Южном Кавказе, я говорил вашим коллегам, что русские и Россия, Российская империя искусственно разделила Кавказ на южный и северный. А на самом деле это единый организм. И поэтому то, что мы наблюдали в пятницу, это часть Кавказа, можно считать, освободилась от российского влияния, от российского ига. И в дальнейшем они будут принимать самостоятельно решения по всем вопросам. И сам факт, что Алиев, Ильхам Алиев заявил о том, что Азербайджан выйдет из эмбарго и может поставлять вооружение Украины, и тот кредит или то те деньги, которые средства выделены на поддержку и в помощь Украины, это говорит теперь уже о самостоятельности Азербайджана. И уверен в том, что действия Пашиняна и Армении, которые согласились передать под контроль Соединенных Штатов Америки Зангизурский коридор на 99, на 100 лет, это заявление и это, эта ситуация говорит о том, что Армения тоже становится суверенным государством, свободным. Хотя они еще не до конца свободны в своих действиях, так как они являются членами ОКДБ, они должны будут выйти из этой организации и в последующем уже полностью переключиться на сотрудничество с Соединенными Штатами Америки. То, что мы наблюдаем, это очень важно. И я думаю, при той критике, которая имеет Трамп со стороны многих людей из-за его позиции по Украине, вот. В этом случае и в этом вопросе, его нужно поздравити і Это очень серйозне заявлення, і очень серйознарйозна ситуація складывается там сейчас. Я хочу поцікавитися. От росіяни натякають, що в цій угоді має бути врахований її інтерес Росії. Мене запитання: не вже так легко Росія відпустить зі своєї орбіти впливу і Азербайджан, і Вірменю? Может быть провокации, может быть еще что с их боку? Конечно, это абсолютно возможно. Россия просто так не отступит. И все, что произошло, и все, что мы наблюдаем, это напрямую связано с тем, что происходит в Украине. Именно занятость в военном отношении и во всех отношениях России в Украине это позволило и Азербайджану, и Армении сегодня сделать вот этот первый очень важный политический и геополитический, стратегический шаг и заявление. Конечно, Россия будет готова на провокации, на то, чтобы это не допустить. И поэтому сегодня и Европейский Союз, и Соединенные Штаты Америки должны пойти на опережение в этих вопросах, потому что Северный Кавказ, он должен быть следующим для по освобождению от российского влияния. Если мы сегодня запустим механизм именно в Северном Кавказе а, с тем, чтобы вывести этот регион из-под российского влияния, это может предотвратить возможные провокации на а, Южном Кавказе. То есть а, в Азербайджане, в Армении и э, Грузии. Поэтому очень важно то, что мы уже проделали. То есть мы создали политическую основу для того, чтобы Северный Кавказ освободился. Просто эту ситуацию, этот инструмент должны использовать и Соединенные Штаты Америки, и Европейский Союз. Конечно, инициатива в этих вопросах должна находиться в Украине, у украинцев. Потому что именно сегодня Слово украинцев на европейском континенте и на, и на евразийском пространстве будет иметь очень весомое значение, потому что многие страны сегодня освобождаются из-под российского влияния именно из-за войны в Украине, именно из-за той борьбы, которую ведет Украина с российскими агрессорами. Пане Ахмеде, ви кажете про звільнення північного Кавказу від російського впливу. Але якщо говорити про звільнення, це означає фактично. Ми читаємо розвал Російської Федерації. І в мене питання: світ готовий до такого кроку, тому що Кавказ може бути рушійною силою в цьому напрямку. Абсолютно, я об этом доважу до руководства України. Я питаюсь, цю же мита донести до лідерів Європейського союзу, який который... сі. Сегодня напрямую включены вот этот процесс происходящий. И в первую очередь угроза от России является и для Европейского союза, и для Европейского союза, для украинца, и для всего международного сообщества важно, чтобы произошла децентрализация России. Пока Россия будет оставаться империей, угроза от России не будет уменьшаться, она будет усиливаться. И тем более, если по той схеме, которая сегодня проговаривают средства массовой информации, а цена достижения мира между Россией и Украиной – это поступиться территориями. То есть, если Россия будет вознаграждена за агрессивную войну, за преступные действия, за военные преступления, совершенные против гражданского населения Украины, то эта угроза от России только усилится. И поэтому очень важно, чтобы сегодня и Европейский Союз, и Украина, и Соединенные Штаты Америки обратили внимание на то, чтобы вернуть право народов Северного Кавказа на свою государственность. И начать этот процесс необходимо с Чеченской республики, которая долгие несколько лет просуществовала как независимое государство и вела войну более 20 лет с Российской империей за свою свободу и независимость. И в этом случае, я думаю, что мир может быть спокоен, если мы сегодня дадим возможность освободиться Кавказу от российского влияния в целом Кавказу, не только Азербайджану, Армении, но и в целом на, на Кавказе должен существовать именно международный протекторат, чтобы этот регион развивался свободно и включился в интеграционный процесс Европейского Союза и всего а, цивилизованного мира. А может Азербайджан, Вермения очолить цей напрямок, пане Ахмеде? А, Азербайджан и Армения, что вы сказали? Чем может понял. они этот рух из-за того, чтобы вывести Кавказ из обеим из орбиты Российской Федерации России? Конечно. Но сегодня они самостоятельно не смогут это сделать. Я поэтому призываю Европейский Союз и заинтересованные стороны, чтобы они активно включились в процесс деколонизации российской, российских регионов. И начать этот процесс необходимо именно с Кавказа, так как этот процесс уже имеет начало в Азербайджане, в Украине и в Грузии, хотя там противостояние продолжается, но в конечном итоге я уверен в том, что и Грузия освободится от российского влияния и только станет Северный Кавказ и регионы Северного Кавказа. И в этом я уверен, что и Азербайджан, и Армения, и Грузия заинтересованы в освобождении всего Кавказа, но играть главную роль в этих процессах по деколонизации и по освобождению всего Кавказа должен Европейский Союз и Соединенные Штаты Америки. Питання можливого скасування ембарго на постачання зброї з боку Азербайджану Україні. Що Росія має зробити такого, щоб Азербайджан пішов на перегляд скасування ембарго? На вашу думку, якщо на самом деле, якщо війна буде продовжуватися, це пройзли. Я абсолютно уверен в этом, тому що у Росії сьогодні немає можливості вести війну по нескольким направленням, Все і всі сили Росії. И экономический, и военный потенциал, они сосредоточены на том, чтобы оккупировать Украину. И в этой ситуации открытие второго фронта для России это не, невероятно, это маловероятно. И поэтому Азербайджан и делает такие заявления, потому что уже сегодня, заручившись поддержкой и Соединенных Штатов Америки, а Турция уже давно стоит за Азербайджаном, поэтому я вполне допускаю, что Азербайджан активно может включиться и военную составляющую Украины. Каким чином? образом? Это вот то, о чем Али и заявил. А то, что он сказал, что мы откажемся, от, отменим эмбарго на поставление оружия. Поставление оружия – это и есть включение Азербайджана именно в военном отношении в тот процесс, который идет сегодня в Украине. Спасибо. Спасибо, честно вам за включение. Ну, тримаем уколоки за Кавказ, на самом деле. Дай Бог, чтобы просывалось все так, как вы казали. Ахмед Закаев, премьер-министр Чеченской республики Ичкерия, у нас был на связке.